Дивіться, те, що відбувається, от ви згадали про те, що міністр підзвітню, в Фейсбук добре, що пишуть. Я, чесно кажучи, не переконаний, що пана Аваков або хтось інший прислухається до зауважень пересічних громадян, тому що те, що відбувається в міліції, викликає дуже багато питань. Ну, зокрема, перший час антилюстраційний, тобто люстраційний комітет співпрацював, давали рекомендації, кого призначати керівниками міліції тощо. а потом как-то не дослушаться Знаете, до Знаете, в чем нюанс? Дело в том, что если будет какая-то проблема, то ответственность будет все равно министр. В том числе за того руководителя, который порекомендовал иллюстрационный комитет, отвечать будет не иллюстрационный комитет, а все равно министр. Это первое. Второе. Когда проходили подборы кандидатов, я это прекрасно помню, когда я выхожу, стоит митинг за какого-то кандидата в Ровенскую область. Да? Одни говорили утром за, вторая группа пришла после против. И, в общем-то, стали использоваться методы, скажем так, агитации, а, с причем привлеченных граждан, которых можно спросить, кто это такой, а граждане даже не могли представить кто это такой. Просто он пришел, потому что попросили. Это не тот подход, который нужен. Я хочу сказать следующее. Идеальных систем подбора, наверное, не существует. Но самая лучшая система, это когда есть мониторинг общественного мнения о том, кто как работает на том или ином посту. Давайте так сказать. У нас в стране очень привыкли развешивать ярлыки. Вот особенно большое количество ярлыков навешивается на начальника Донецкой милиции Константина Пожидаева, который на самом деле работает и делает то, что он мог делать в тех условиях, которые есть. Я всегда говорил, ребята, вы встаньте на его место, попробуйте поработать в той ситуации, когда милиция деморализована, милиция развалена. Когда в Донецкой области, вот сейчас мы арестовали подполковника милиции, который два года был инъекционным наркоманом. Вот таких людей брали работать в милицию в Донецкой области. Почему? А потому что они готовы были выполнить любой незаконный приказ. И совершенно никого не Интересовало брать на работу тех граждан, которые в милиции будут действительно защищать интересы людей. Вот это тоже надо понимать. Милиция такой, какой она есть сейчас дело не Аваков. Она формировалась 918 1918 года по принципу э, лизоблюдства, по принципу преклонения перед начальником, по принципу «ты начальник, я дурак, я начальник, ты дурак» и так далее. Все это нужно искоренять. Волшебной палочки у Авакова нет. Уже, знаете, взмахнуть, и все стало нормально, все на ну, своем Я прямо так образовался, не бы я сказал, что Аваков ничего не Я не, не сказал, Він что робит. образовался. Я э, просто вам, э, вы эмоциональный человек, вот я тоже эмоциональный я? человек. Да. да, я страждаю от этого, очевидно. Так само, как и деякие гости громадского. Але питання в іншому, що, слухайте, ви захищаєтеся навіть там, де не було претензий. Я запитую, чи завжди прислушается до голоса горожанства. Что... И, вы бачите, это <как> срозумело, что министр несёт персональную ответственность за свои кадровые решения. Ну такая я вам це поэтому я сказал, что ставить. попытка подмены ответственности министров решением неких комитетов, она и приводит то той ситуации, когда министр, говорит, ребята, предлагайте, что иллюстративный комитет, а не в том, кто ухвалюет решение. Решение министр. Министр перестал служить иллюстрационный комитет настолько, насколько, насколько хотели некоторые представители иллюстративного комитета. Давайте прямо это говорить. Министру нельзя Диктовать его можно предлагать, но не диктовать. Если перешли к вопросу: диктота и диктата, то есть соответствующий отпор в этом моменте. Предлагайте, пожалуйста.